Зачем тебе женщина, брат мой? Зачем тебе женщина, когда вот море тем, понимаешь, которые просто не нужно сливать свою энергию, а сливать вот свои проекты, понимаешь, энергию? Потому что, ли, если у тебя есть женщина, это просто вот остановка, пойми, это стабильность, это остановка в жизни. Все просто э, я, ну, смотри. Есть вот, почему вот, э, ну, это уже вот, я не знаю, это будет скоро научно доказано, понял, что, еди, ну, понимаешь, которые вот люди, вот э, человек сам, понимаешь, особенно когда вот э, этот, как его, блядь, Из, извини, братец, это будет, это будет, потому что, ну, чтобы я больше не тупил. Но ну, я и буду тупеть, но ничего страшного, брат мой. Ну, пускай будет, блядь, пускай будет. Немного повеселись. Братан, ну смотри, если ты вот мужик, да, если ты вот мужик, вот, тебе, э, брат, если ты вот как-то вот нереализованный или даже не реализованный... Тебе женщина ну, не нужна, брат, потому что это стопарь в жизни. Если ты хочешь вот расти, если ты хочешь вот какие-то вот цели его вот достигнуть в жизни, тебе нужна свободная энергия, тебе нужно думать о проектах, а не о какой-то, понимаешь, дырке, блядь. И все. Ну ты просто вот пойми, если вот у меня была бы женщина, да, то я бы не ходил сейчас бы здесь на поле понял и не вещал бы ничего я выдумал как бы впихнуть бы в дырку и пойти бы на заводик там отработать понимаешь и все а жизнь пойми она идет и ее нужно проживать красиво и не думать ты знаешь сколько вот 90 процентов брат просто ненужных семей просто они вот ну выживают там что-то вот ну зачем оно зачем я, я, смотри, я тебе не говорю, брат, чтобы вот ты ну, не женился, там, и так дальше. Брат, оно все должно быть в мере, все должно быть четко и качественно, брат. И если ты вот спешишь с этой темой, понял, женщина, тебе нужна вот поддержка, тебе нужно там то. Ты ошибаешься, брат, ты ошибаешься, а ты ее нахуй не найдешь. Ты запомни, ты ее не найдешь, брат. Если ты нуждаешься в женщине, ты, у тебя нужда, ты ее не найдешь никогда, женщину ты не найдешь, которая тебя будет поддерживать. Вот когда ты отказываешься полностью от этой женщины, она, а у тебя они будут, они у тебя, блядь, вот я в лесу понял лажу, с, там с работой и так дальше, они в лес приходят ко мне, потому что я не нуждаюсь, они видят мужчина, понимаешь, занимается своими делами, все брат, я занимаюсь своими делами. У меня нету такого там в пизденку впихнуть, понимаешь, думать, как в пизденку мне впихнуть. И дела у меня будут стоять. Это никогда в жизни, брат, никогда в жизни. Потому что, ну, женщина, это, вот пойми, это комфорт, это стопорняк, это другие мысли совсем. Если ты живешь с женщиной, у тебя совсем другие мысли будут. Это расслабон в жизни, пойми. Это расслабон в жизни, это максимальный расслабон. Ты вот, понимаешь, будешь вот такой ходить, блядь, ничего не хочущий. Я вот историю тебе скажу одну, ну, может, и смешную, может, и нет, брат. Ну, я смея, я смеюсь, понял? Ну, а может, и для кого это горе, понял? Короче, тип 30 лет ему, понял? И, короче, нашел себе, понял, ну, девушку, женщину, 50 год ей, понял? На 20 год старше. Так еще, короче, блядь, понацеплю, она, она, понял, понацеплю кредитов, понял, на него, понял. А он там директор, понял, фирмы одной. Понацапливал кредитов на него, и тот, и тот говорит, бля, я ее так люблю, я ее так люблю, Короче, построил дом ей, понял? Переписал все на нее. Прикинь, как она вот влюбила его. Это пиздец просто. И это все, пойми, это все э, махинации, это все махинации, брат, потому что она ей, он ей, э, она, понимаешь, она думает, как больше навариться, потому, потому что у нее все есть. Пойми, сын есть, все есть, блядь, понимаешь? все есть у, нее, и все. И она будет вот все крутить, понимаешь, блядь. И это сейчас 90% так. И прикинь, он в долгах, в кредитах, блядь. И, короче, работает. А там, короче, директором, типа, как грузчик, понял. И тоже батрачит грузчиком. Ну, ты, ты представляешь, зачем это ебать, блядь. Брат, береги себя, потому что ну, очень много историй таких, понял, что, ну, просто вот женщины, если ты вот будешь под женщиной, брат, ты не будешь мужчиной, блядь. Ты не будешь мужчиной, ты будешь вот таким подсолнухом, который в жизни вот ничего не хочет. Понимаешь? Не надо, не надо тебе быть под женщиной, блядь. Не надо тебе вот будь мужчиной. Ты кто? Идентичность или ты вот серая масса, которая вот ищет, вот постоянно пост... какие-то вот чтобы там впихнуть в дырочку, там еще там что-то. Я тебе не говорю. Тебе ну, вот нужно развитие. И вот, э, пойми, они у тебя будут, все. У тебя женщины будут, блядь. Если ты захочешь, у тебя их будет Ну, смотри, не то, что ты там хочешь, я а там хочу. Не так. Ты вот э, развивайся, ты вот занимайся, чтобы у тебя все в жизни ровно было. Потому что женщина тебе и вот не нужна, понимаешь? Потому что, ну, мне вот женщина не нужна. Зачем она мне? Чтобы я сливался, чтобы я был в комфорте, чтобы я был, блядь, как вторая женщина. Ну зачем? Вот женщине вторая женщина. Скажи мне. А это так и будет, потому что, вот смотри, у меня выбор есть. Но хорошо, до, до, очень хорошо, что я это осознаю, понимаешь? Если бы не осознавал, то я бы в прерву просто упал, понимаешь? И всю в жизни у меня бы, ну, просто ничего бы не было. Вот, смотри, у меня был выбор, вот. Там или найти девушку, там жить стабильно, там и никуда не рипаться, блядь. Или просто вот развиваться и идти только вперед, только к своему развитию, и все должно быть ровно. И как думаю, что я выбрал, брат? Конечно, я выбираю развитие, оно мне нахуй не нужно, эти комфорты. Потом она меня кинет, брат. Она потом меня кинет. Она потом мне скажет, а ты уже не такой, у тебя пресс пропал, у тебя там то пропало. Денег у меня нету, ну там, ну, ты понимаешь? То есть, у тебя там все пропало, у тебя все там какой-то геморрой там, все, ты там не хочешь, ты там не будешь, понимаешь? И все, братишка. Будь, будь осторожен, потому что женщина, она, они очень хитрые, пойми. Ты, вот если ты считаешь, что женщина там дура и так дальше, нихуя, она ищет выгоду везде. Везде, везде ищет, она, она равняет все. Она ищет выгоду. У нее, у нее нету, братец мой, чтобы вот, понимаешь, как-то вот деградировать, как-то вот все, понимаешь, делать так, чтобы вот ни к чему в этом мире вот не прийти и так дальше она вот больше вот пойми вот женщины они больше стремятся к чему-то лучшему понимаешь они больше и она тебя вот мозги тебе будут ебать настолько что ты будешь охуевший просто понимаешь но ну, есть очень много но я вот заметил что они какие-то вот такие понимаешь вот такие перспективные понял и ну очень такие какие-то ну хер ты к ним так подойдешь понял Тебе нужно вот с бабками подходить, брат. Уверенно, чтобы ты вот уверенно себе чувствовал. Или высокий ранг, чтобы был у тебя. Чтобы было у тебя что-то прекрасное, хорошее. И все у тебя в жизни будет прекрасно. Потому что, братец мой, вот женщину, я тебе скажу, можно всегда найти. Ну, можно всегда найти, брат. Братец мой, можно всегда найти, братишка. А свою реализацию, свой успех ты худей найдешь. Если ты вот найдешь там бабу там и будешь с ней жить, ты будешь уже думать про семью, понял? Ты будешь думать про семью уже. Ты будешь думать, как прийти с завода и впихнуть в дырку, блядь. И все, братишка мой. Понимаешь, врач? ты должен максимально идти только вперед, максимально только к всему хорошему и все у тебя в жизни будет ровно, брат. Мы двигаемся по ровным темам, которые просто вот в этом мире просто э, дадут пользу нам и все у нас в жизни будет ровно и прекрасно, братишка мой. Так что давай, братья, стопим дальше. Всех благ тебе и всего прекрасного.